все немножко. Угу. Получше. Поставили, да, отключи этот. Угу. Не слышно, не слышно. Наоборот, ты у меня не это? Угу. Четыре часа. Угу. Пока еще 2 зрителя. Подождем немножко, потом начнем все. Друзья, дайте обратную связь, если меня слышно и видно хорошо. Напишите, чтобы я видела. Угу. Пока еще ничего нету. У меня почему-то нету на экране. Друзья, напишите, чтобы я видела, что вы меня видите и слышите. Пока ничего не отображается на экране. Дайте обратную связь. Ну, я не вижу. Ну, надо написать сообщение. Всем привет. Ага, слышно меня, да? Слышно. Угу. Ребята, напишите, вы меня слышите хорошо? Я смотрю 3 зрителя, а ничего нет. Дайте обратную связь. Угу. У нас уже 6. Друзья, всем привет. Вы меня слышите, нет? Я сегодня первый раз вышла. Ничего не понятно. Угу. Ага, все, вижу теперь. Робинзон, Робинзон, привет. Все отлично.
слышно. Как ваши дела? Так, еще написали. Ага, амулет. Вы не в то время выбрали для стрима. В субботу у многих мероприятия, свадьбы. Надо воскресенье проводить, когда все дома сидят. Ну, вы знаете, я почему-то решила, во-первых, я первый раз выхожу на стрим. А во-вторых, я решила в субботу, думаю, может более удобно, люди отдохнули и ближе к вечеру уже могут посмотреть. А в воскресенье обычно готовят, потому что в понедельник на работу и много домашних дел, поэтому люди очень заняты. Поэтому я вышла в субботу. И, в общем, хочу рассказать немного о себе, кто впервые зашел и видит меня. Меня зовут Вера. Я живу в Турции, город Мерсин. Приехала я из Санкт-Петербурга с мужем и привезли с собой кота. В общем, мы живем здесь, на ПМЖ. Я снимаю видео, делюсь информацией со своими подписчиками, рассказываю всю правду, то, что есть, что я вижу, я делюсь со всеми вами. Мне очень приятно снимать видео и, конечно, делиться со всеми своими подписчиками и со всеми людьми, кто заходит ко мне на канал. Так, сейчас посмотрим. Всем добрый вечер. Апельсин путешествия. Как вы? Какая погода у вас? Рассказывайте. Сердечки полетели. Спасибо, ребята, вам огромное. Я первый раз волнуюсь, поэтому уж извините, так получается. Так, все хорошо. Слышно и видно. Спасибо. Так, с дебютом. Спасибо еще раз огромное, Апельсин. Я очень рада, что вы пришли на стрим. Это большая поддержка для меня. Очень благодарна. А в субботу у всех тосняк, да, амулет? Ну, кто как. Вы знаете, кто-то любит отдыхать, кто-то развлечения, кто-то просто сидит и читает книгу. Поэтому сколько людей, и у каждой занимается своим делом. Так, что еще хочу сказать? Да, друзья, у меня на YouTube есть сообщество, и вы можете туда писать и задавать вопросы, то, что вам интересно, какие темы. Потому что, когда вы пишете комментарии, не всегда можно все увидеть. Если, например, я ответила первый раз, то второй раз я уже не вижу и не могу, если другу отвечают, я не вижу этого и не могу ответить. Поэтому пишите, что вам интересно, что интересует. Я всегда смотрю, все читаю, стараюсь отвечать. И да, у меня еще спрашивают часто, вот сегодня подписчицу свою Светлану встретила, она из Прибалтики, Эстонии. Она, да, из Эстонии. Мы в прошлом году с ней познакомились, и сегодня просто случайно я ходила на набережную, снимала видео, и когда сегодня суббота, субботний рынок, решила подойти на рынок, снять какие цены для шорца, и ее увидела. И мы разговорились, так что мне очень приятно, когда меня видят подписчики, и я с ними общаюсь. Светлана, если вы видите меня сегодня, еще раз вам привет большой. Так, что здесь? Пройдем, посмотрим. Так, слышно хорошо. Так, амулет в субботу у всех. Ага, амулет. ВНЖ у вас по топу, да. ВНЖ у меня по топу. В общем, мы его продляем. Последнее продление было в прошлом году, и мне дали еще на 2 года. Теперь через год я буду подавать заново документы. В общем, через год еще пойду. Пока все хорошо. Так, амулет. Дети взрослые или с вами живут? Дети, да, у меня дочь, она взрослая.
живет не со мной. Она живет в России, в городе Санкт-Петербург. Она замужем, живет вместе с мужем. Хотя какое-то время они жили в Турции, ну, еще в другой стране. Сейчас они приехали и живут у себя в Санкт-Петербурге. Так, Наташа, Наталья Сапунова. Очень приятно. Віра, вітаю з морозного Києва. Рада вас бачити, проте сама у дорозі. Наташенька, я очень рада, что вы меня всегда смотрите, вы поддерживаете. Я сама только приехала недавно, 9 февраля. Я приехала из Санкт-Петербурга, замерзла, выпустила несколько видео, но видео выходят немного с опозданием. А с опозданием почему? Потому что вы знаете, что YouTube в России это сложно, конечно, отправлять и все. И, в общем, когда уже приехала, потихонечку стали монтировать видео. Мне помогает муж, он моя поддержка и опора, поэтому самой бы мне просто не успеть это все сделать, так как у меня и работа есть, понимаете, я же живую жизнь, и помимо этого я езжу везде, снимаю очень много. Плюс у меня еще есть кулинарный канал, если вы знаете, кто подписчики знают. Ну а кто впервые зашел, да, хочу поделиться. Кулинарный канал называется «Он вкусно с Верой». Заходите обязательно. Я готовлю простые, но очень вкусные блюда. Всегда делюсь рецептами, и много рецептов, которые мне нравятся. Я их пробую, и, в общем, идет обмен. Так что заходите, я буду очень рада. Немного ответила на вопросики, поэтому пока никого нет. Но когда вы будете нажимать сердечко, YouTube это видит и будет продвигать другим зрителям смотреть мой стрим. Поэтому если вы хотите нажать на сердечко, пожалуйста, нажимайте, не стесняйтесь. Ой, спасибо большое, спасибо, сердечки полетели. Очень приятно. Я всегда стараюсь снимать, показывать всю правду, все, что вижу, рассказывать о Мерсине, интересные, показывать места те, которые, вот если, например, приехал человек, да, на экскурсию там или отдохнуть, он не везде же побудет, да, а я езжу, как вы знаете, на своем велосипеде, смотрю все, и в горы езжу, и в город, и в соседние районы. Мне очень приятно. Все для меня, во-первых, это новое, и я делюсь этим всегда с вами. Вчера, кстати, мы ходили с мужем на волейбол и болели за нашу команду, которая в Тедже. Есть команда волейбольная. Вечером ходили. Очень понравилось. Конечно, играли с турками наша команда. Ну, не получилось выиграть, но играли очень хорошо ребята. Бились как тигры. Ну, в любой ситуации есть победитель, есть проигравший. Поэтому так получилось. И поздно возвращались. Это был район Давул-ТП. Даже прошли несколько остановок пешком, потому что не было никакого транспорта долго. Ну, потом ехал автобус 156, который идет до Эрдемли. Но мы сели и проехали несколько остановок. И когда вы, например, садитесь, он идет до Чарши, этот автобус. И когда вы садитесь, вы всегда говорите, куда вы едете. Если вы едете до Теджи или там до Вултепе, говорите, цена будет 30 лир. Если вы не скажете, вам водитель пробьет двойной тариф. Как до Ордемли 60 лир стоит. Поэтому всегда предупреждайте, прежде чем приложить эту карту. Это на будущее. Так, что тут у нас? Посмотрим.
Робинзон. Вера, сходите, пожалуйста, в новый суши-бар в Тедже. Они уже работают. Попробуйте, оцените качество. Да, Робинзон, я обязательно схожу. В суши-бар, я знаю, я была там, снимала тогда видео. И хочу попробовать даже не сколько суши, я хочу попробовать моти. Я обожаю просто моти. Суши я сама делаю, кстати, и неплохо. Ну, может, и попробую и суши, но обязательно зайду и сниму видео. Мы можем вместе посмотреть потом. Я покажу, что они предлагают, какое меню. Вкусно это, невкусно. Я обязательно поделюсь с вами. Так. Ха-ха. Вера, добрый день. Привет вам из дождливой Германии, Виктория. Виктория, привет. Вы всегда пишете, да. Спасибо вам огромное. Ну, я думаю, если сейчас дождливая погода в Германии, рано или поздно, в любом случае будет солнышко, будет тепло. Ну, немного я поделюсь теплом и солнышком с вами. Пусть оно идет и согревает вас. Сегодня погода замечательная. Я ходила сегодня, делала видео и делала шортс, поэтому скоро выйдет. Вы посмотрите. Но правда, солнце, вот ходила прям в футболке. Было не холодно абсолютно. Ветерок, но погода шикарная. Вот знаете, как обычно, вот если вот в Питере по погоде считать, то это где-то конец мая, вот тепло, все начинает цвести, вот такая птица поет, вот такая погода. И сегодня такая была здесь погода. Просто замечательная. Вот, так что так. У вас очень редко солнышко. Ну и жалко, конечно, Виктория. Но я думаю, ну будет солнышко. А, надеюсь, вы же сюда приедете. Я всегда рада своим подписчикам, всегда буду общаться. Если захотите встретиться, я всегда только за. Можем приехать, встретиться, поговорить, погулять. В общем, провести отличное время. Поэтому, друзья, кому интересно будет, можете написать на WhatsApp мне. Пожалуйста, мы встретимся и узнаем поближе друг друга. Ой, какие у меня замечательные подписчики. Так, Наташа. Дуже гарна картинка у екрані. Дуже відповідає нашому Мерсіну у кольорі моря. Да, у меня с окна видно море. Очень прям близко. Недалеко. Камера, конечно, она удаляет, но все видно. И я, прежде чем идти купаться, всегда смотрю в окошко, есть ли волны, что творится на море. И потом мы идем и купаемся. У нас балкон, я сижу на балконе, балкон огромный, здесь 9 квадратных метров. С этой стороны кресло у меня, с другой стороны такой же плетеный диван, телевизор, все, в принципе, все есть. И вечером, когда можно прилечь на диван и лежа смотреть на море. Очень классно. Ой. Так. С удовольствием всегда смотрю ваши видео. Ставлю всегда пальчики вверх. Спасибо. Так, сердечки полетели. Какие вы у меня замечательные. Вы знаете, вот каждый день я встаю и говорю, все-таки вот мне с моими подписчиками повезло. Смотришь вот другие чаты там на ютубе, других блогеров, ну, такую вот просто поливают людей. Ну, не знаю, человек старается, но у меня золотые. Команда, вот то, что надо, знаете, и в огонь, и в воду. Так.
Айдат, Араирас. Айдат у нас 900 лир сейчас. Был Айдат 800 лир. У нас было собрание. Компания, которая управляет нашими сите, хотели 1300. Но жильцы всегда решают стоимость Айдата. Была такая дискуссия горячая. В общем, пришли к единому мнению, что Айдат будет повышен всего на 100 лир. Поэтому у нас не такой высокий, как в других сите Айдат. 900 лир – это нормально. Да, балкон шикарный. Какой район для покупки? Ой, вы знаете, это такой вопрос, сложно порекомендовать, какой район. Я, честно говоря, вот покупала квартиру через интернет, я даже не видела. Да, ну так вот, посмотрели по блогерам, то все, и смотрела, что вот Теджи все более такой район, что здесь много строится всего. Ну, не знаю, я, в общем, не разочарована. Мне нравится очень Теджи. Тем более, вы знаете, за эти 3 года здесь сколько настроили домов, сколько изменилось всего. Дороги, вот это проложили трубы, воду поменяли, да, сейчас тротуары укладывают, асфальт, освещение. Вчера вечером возвращались, и смотрю, вот это наша центральная улица Газипаша, уже фонари горят. Я пройду вечером потом, ну, попозже немножко, сниму, когда уже будет более закончено и все. Но вы знаете, просто не узнать. Вот с тем, что было, когда мы приехали 3 года назад, и сейчас это небо и земля. Очень мне нравятся магазины. Во всех домах, которые вот новостройки, да, первые этажи, вот эти цокольные, сейчас все идет под магазины. Есть кафешки, магазины, потом парикмахерские, ателье, новая школа, шикарная просто школа, она недалеко, все есть. Потом парк, автопарк, близко все дойти, не надо до остановки, буквально несколько метров. Не нужно, как вот в других районах, где дальше там Томилк или это, конечно, еще нет такой инфраструктуры. Она будет, но будет через какое-то количество времени, может год, может 2, может и 5 лет пройти, чтобы все было более так вот цивильно. А Теджи я обожаю просто. Это для меня он уже как свой второй дом. Поэтому я вот с Питера летела, я уже просто думаю, господи, скорее бы мне долететь в Турцию, в свою квартиру. В общем, вот так. Я обожаю Турцию. И еще вот по районам, да, я, например, почти на пенсии. Ну как почти? Мне осталось 2 года на пенсии. У меня в апреле будет день рождения. 58 лет мне будет. И, как вы знаете, в России в 60 идут. Через 2 года мне на пенсию. И вот опять же, чем мне хорошо, я не люблю город. Вот это вот шум, вот это все, знаете, для меня, конечно, сложно. А здесь как бы ты живешь и в городе, но тем не менее как будто за городом. Получается, Сите не близко, не то, что там руку протянул, и ты здороваешься с соседом. Нет, здесь очень хорошо. Все есть, магазины есть, ну все есть, что нужно. Я не знаю, я очень довольна. Кто-то любит шум, кафе, там, рестораны. Я не особо это люблю, поэтому дискотеки. Но более молодые, они, да, им больше нужно вот туда ближе к центру, к Сайо-парку, вот такие районы. Конечно, в ту сторону, где Томилка, это как бы совсем больше для отдыха. Уж кто приезжает там на несколько месяцев, да, отдохнули и улетели домой. Конечно, там пока сложновато жить. Ну,
каждому свое. Ну, лучше, конечно, прежде чем купить квартиру, приехать хотя бы на неделю, снять жилье и поездить по районам, посмотреть один район, второй, что вам больше по душе. Сейчас квартир много, купить это дело 5 минут. Потом же все время жить, поэтому прежде нужно осмотреться и потом уже принять правильное решение. Ну, из инфраструктуры апельсин путешествия, да, что есть? Ну, смотрите, во-первых, здесь на автобусах очень много автобусов идет, и доехать можно в любой конец города. Разветвленная идет сетка, не как вот, например, с Радемле идет 156 и все, и больше нет. Здесь доехать можно куда угодно. Во-вторых, в ТЭДЖ есть стоматология несколько. Это немаловажно, что если те же зубы заболели или это. Несколько, если животные есть, ветклиники, также несколько есть. Что еще? Ну, магазины, это само собой, парикмахерские, пекарни, сетевые магазины, это очень много. Ну, а если поехать купить какие-то шмотки, ну, сели, да, в Сая-парк или форум проехали, проблем я не вижу в этом. Я даже на велосипеде доезжаю, вы же знаете прекрасно, когда видите, далеко езжу, не по 1 километру, езжу 20 километров в одну, в другую сторону. Еще и по городу могу поездить, поэтому очень много наезжаю километров. Да, у меня султановский дом, Робинзон. Я покупала, это Султан 2699, султановский дом, 2 блока. Так, Наташенька пишет. Да, Вера, вы правы, наш Теджи очень классный. Мы много районов посмотрели, прежде чем купить квартиру. Да, конечно, прежде чем что-то принять решение, нужно обязательно посмотреть. Это я не знаю, как я решилась, вообще удивляюсь. Это 3 года, даже не 3, 4 года назад, но я через интернет покупала, когда вот строился еще на котловане. Поэтому, ну, все нормально, я не жалею, все хорошо. Так, Таджи далековато, конечно, амулет. Ну, как далековато? Далековато от чего? От центра или... Ну, если от центра, и на автобусе там буквально, ну, 15 минут ехать, наверное. Ну, в зависимости, есть ли пробки или нет. Ну, я на велосипеде доезжаю спокойно туда-сюда и, в принципе, не знаю, нормально. Так, жду видео с Газипаша улицы. Были в январе, убирали все столбы, как сейчас, очень интересно. Да, я сниму видео. Понимаете, у меня как бы уже есть запланированные видео. Почему? Потому что я всегда выставляю видео где-то 1,5-2 недели. Разница получается между съемкой и выходом. Вот. Поэтому мы еще поездим и в Тамюк, и в Арпач будем. Еще вот про Айдат еще меня спрашивали, хочу сказать. В Айдат свет и вода не входит. Это отдельно коммунальные. Еще хочу поехать с недели, заплатить налоги. Скажу, сколько стоит налог на квартиру. Я плачу обычно всегда полный налог за весь год. Не делю на 2 части. Сразу заплатил и забыл. Все. Поэтому так. Так.
Так, вода и свет не входит. Мгм. Мгм. Робинзон. Мы 5 лет назад в первый раз приехали. Тогда еще район был не так развит. Кругом были сады, сейчас, конечно, много всего открыли. Да, когда я приезжала, еще сады были. Вы знаете, вот буквально даже за эти полгода, вот если ехать с Теджи в сторону города, ну помните, вот мост там, да, возле моста там несколько домов было такие старенькие, там еще мужчины чай пили обычно. Они то играли, игра такая у них 101, чай пили, все. Вот эти, по этой линии полностью практически все вот старые дома, турецкие дома двухэтажные, все уже разрушено. Котлованы, уже есть и новые постройки. В общем, начали строить за трассой Д400. И причем застройщики, те, которых я даже не видела по району. Это уже, значит, пришли с города, с Мезетли и идут сюда полным ходом. Вдоль трассы магазинов открываются неимоверно, хозяйственные, все это. Кстати, в Тедже будет возле заправки недалеко магазин Кебелек, по-моему, Келебек, по-моему, или да, Келебек. Это мебельный магазин. Открытия пока еще нет, но табличку они сделали. Там когда-то был продуктовый магазин, все оттуда убрали и делают витрину. Но мебели еще ничего не завезли. Ну, классно же будет, да? Не нужно никуда. Привезут тебе мебель до дома. Шикарно просто. Так. Араира. Благодарю, Вера, за ваш замечательный, интересный канал. Мне тоже 58 лет. В начале апреля 59 исполнится. Хочу в Турцию на ВНЖ. Ой, спасибо вам огромное. Мы с вами ровесницы. Я думаю, мы встретимся, пообщаемся. Конечно, ВНЖ, ну, видите, сейчас я немножко чай хлебну. Сейчас, как вам сказать, по ВНЖ, если по ТАПУ, сложнее получить, потому что приняли этот закон. Насколько он официальный или неофициальный, неизвестно. Но оценочная стоимость по ТАПУ должна быть 200 тысяч долларов. И даже не 200 тысяч, а нужно делать оформление, чтобы было с запасом, там 203 или 205 тысяч долларов, потому что в Бельгии они сравнивают курсы валют. И если у вас не хватит там $2 даже, вам могут отказать. Поэтому также, друзья, имейте в виду, кто решится купить квартиру, ну, большую квартиру, и застройщики могут оформить там, да, стоимость. Например, если вы берете 3+1 или 4+1, будет квартира, что подходит под ВНЖ, но чтобы был запас. Это очень важно, имейте в виду это. Так, Наташенька, ого, я також дуже здивована вашою рішучістю щодо куплі квартири всліпу і не на етапі котловану. Ну, Наташа, що я хочу вам сказати? Коли я покупала квартиру, то ж, ну, давно було, декілька років назад. І, ну, не думали об этом, не думали. Получилось так, что эти все выкладывали все через интернет, что там квартиры, показывали блогеры, там я смотрела каждый день. Ну, так ось якось подивились і решили, да й купили. Ну, заплатили часть, а потім відправляли щомісяця определенну сумму. Так получилось. Ну, я не жалею, ни в коей мере.
Так, на каком месте вы купаетесь в Тедже? В Тедже я купаюсь, ну как купаюсь, хожу и рядом. Это, вот если кто знает район, это недалеко от полицейского санатория. Ну, там еще кафе есть и небольшой пляж, там шезлонги ставят от белье и купаемся. В принципе, набережная здесь практически одинаковая. Здесь более песчаный пляж идет в ту сторону, если пройти вперед, с рынку по средам. И там, знаете, такой когда-то дом был, его потом снесли, и территория огромная, пустырь сейчас. И еще там недалеко рыбный ресторанчик. Вот там, да, больше песок, там меньше камней. Но в любом случае, когда вы пересекаете вход в воду, нужно 1,5–2 метра пройти по этим камням. Набережная здесь такая везде. Ну, что делать? Конечно, самое классное море – это в Кемере. Не знаю, я была несколько раз, отдыхали мы еще до того, как мы покупали квартиру. Там, конечно, сразу глубина, мелкая галечка, море. Ну, вообще мне Кемер очень нравился. Но там не было домов, которые строились на продажу. Мы приезжали, там в основном отели, и зимой город вымирает просто. Поэтому... Хотя до покупки квартиры я о Мерсине вообще не слышала. Если можно, укажите ориентиры, где можно поплавать. Спасибо. Но вы знаете, плавать можно и везде. Многие едут даже в Чешмеле купаться. Я вот на велосипеде ездила и смотрю, приезжают на велосипеде там или электробайки вот эти, знаете, двухместные, оставляют и идут купаться. Набережная здесь, море одинаково, поэтому можно купаться в любом месте. В городе, конечно, если вы поедете на набережную туда, там нет такого. Туда нужно или, кстати, еще в Соли-центр, где вот пройти от Соли-центра вниз на набережную, там хороший песчаный пляж. Вот туда можно, да, поехать покупаться. Там классно. Ну, а совсем классно это поехать в Девичью крепость. Ну, ехать далеко. На автобусе где-то 1,5 часа занимает. Я когда-то снимала видео, там получается, знаете, заходишь мелко-мелко, идешь, и все по колено. А потом уже глубина. Но там чисто песчаный пляж, очень хорошо. Особенно если вы, кто приедет с детками. Апельсин путешествия. Вера, вы теперь регулярно стримить будете? В какие дни? Ну, конечно, хотелось бы, потому что мне общаться с вами очень интересно. Ну, сегодня я просто первый раз, поэтому, ну, я не знаю, знаете, друзья, потихоньку все приходит с опытом. Конечно, я хочу проводить стримы, мне интересно общение. Я вообще по жизни, вот, хлебом не корми, дай поговорить с человеком. Я не замкнутый человек, общаюсь и очень рада этому, что я такая общительная. Надеюсь, все будет хорошо. Ой, сердечки полетели. Спасибо вам, друзья. Спасибо, молодцы. Спасибо. Вы меня поддерживаете, как никто. Ой, я волнуюсь, наверное, это все видно, но извините, пожалуйста. Так, спасибо большое. Ага. Павел пишет. У вас в комплексе недавно мужчина умер. Что случилось с ним? Вы знаете, да, умер мужчина, он на 2-м этаже. Но так получилось, что когда мне девочки попросили поинтересоваться, почему мужчина не выходит на связь,
несколько дней. Я в этот момент была в Санкт-Петербурге, и я отписалась, говорю: девочки, я бы с удовольствием сходила, но я в этот, ну, никак мне, понимаете, не это. Вот так. А что случилось, не знаю. Говорили, что и в больницу ходил, но не знаю, конечно, что случилось. Я его видела, мужчину, когда он получил только квартиру, вот тогда мы с ним познакомились. Да, он в нашем блоке на втором этаже жил, поэтому видела один раз. Ну, когда обычно, как когда квартиры покупают, и каждый кто-то ремонт делает, кто-то обустраивает, знакомится. Вот мы тогда познакомились, и он уехал. Вот, а так вот страшно, конечно, что человек приехал, и вот эта вся история, конечно. Не дай бог, конечно, такого. Никому не пожелаешь. Так, Вера, добрый вечер. Когда планируете первую прогулку? Первую прогулку по Тедже или в город куда-то? Если и вообще, друзья, хочу, вот смотрите, вы можете писать в сообщество, вот что вам больше интересно. То, что я езжу или хожу, например, рассказываю по своему району Теджи, да, или куда-то в другие районы, или вам больше нравится магазины смотреть, что, какие цены, что продают. В общем, вы пишите, потому что если вот, например, я могу поехать, да, там, например, в Тамюк тот же, да, снять еще раз Рио или еще что-то. Ну, одному подписчику будет одному будет интересно, а другим, может, скажет, ну что, она снимает один и тот же комплекс. Может, не будет интересно. Поэтому чем хорошо, когда в сообщество вы будете писать, что вы хотите посмотреть, или какой дом ваш, например, да, и показать. Я посмотрю, что там 2-3 человека написали этого района, и я поеду, обязательно все сниму, и поделюсь с вами, вы все увидите, потому что, как сказать, вот когда покупали квартиры все, да, обычно застройщики там все показывают, вот все красота, все хорошо, пока вы деньги платите, все показывают. А потом как-то раз и все, и все замолкли. А вам, конечно, ждете, интересно. Это и я так была, когда в Санкт-Петербурге, и когда дом строился, я каждый раз ждала выпуска, когда покажут, что там построили, что не построили. Понимаете, это, ну, волнуешься, конечно. Поэтому пишите, и я буду смотреть. И да, сегодня туда поедем, завтра туда поеду, посмотрю, все сниму и покажу. Но, как я и говорила, что видео у меня будет с опозданием, потому что у меня уже есть снятые видео, которые Тамюк, по-моему, Чешмели. Ну, это будет вот прям в ближайших выпусках. Еще осталось 2 видео по Санкт-Петербургу. И потом я улечу. Ну, так получилось, что, видите, там никак невозможно было все отправить в связи с этим интернетом. Вот, поэтому, ну и с другой стороны, я всегда снимаю наперед. Наперед почему? Вот сегодня погода шикарная, да, а бывает вот до этого, например, неделями шли дожди, не выйти из дома. Ну, мне хочется вас порадовать, да, показать что-то интересное. Поэтому я репортаж готовлю заранее. Мне мой муж помогает монтировать все. И потом в отложенных, и я запускаем эти видео, вы смотрите. Потом что-то вам интересно, я на карандаш записываю, еду, снимаю это все. Так что не бойтесь, пишите, я всегда читаю. Вы понимаете, вы как курсор будете помогать мне двигаться в правильном направлении. Спасибо большое, да, спасибо. Вера, у вас очень красивые кресла и стол на балконе. Где купили, если не секрет? Не секрет. Купили мы в Чешмеле.
Это недалеко. Нам их привезли все. 2 плетеных кресла, шикарные, большие. Видите, я откинулась. Большой диван на 3 места. Такой вот он. Я ложусь в полный рост. Поэтому все хорошо. Также стол со стеклом. Это все плетеная мебель, натуральная, экологически чистая. Все, поэтому нам быстро привезли. Ну, все отлично. Кстати, я когда проезжала через Чешмели, там есть несколько магазинов с этой плетеной мебелью. Есть большие, мы в большом магазине брали. Но потом, я когда ехала в сторону Томика, я нашла небольшой магазин. И, кстати, там классные такие и кресла, и много всего у них есть. Я также снимала. Если кому интересно, можете пролистать на видео. Но если хотите, я могу еще, когда буду ехать, я обязательно зайду в этот магазинчик и сниму вам. Вы посмотрите. Так, Виктория пишет: Вера, делайте стримы по воскресеньям, если можно. Ну, давайте тогда как-то на голосование поставим или что. Потому что у кого-то разница по времени, там и 3-4 часа, чтобы получалось, как бы, чтобы всем удобно было. Не ночью сидеть. Обсудим, конечно. Я не против. Я могу в любой день. Выбирайте, который вам по душе, а проводить я могу в любой день. Вера, для первого раза вы очень достойно проводите эфир. Все спокойно, уверенно и приятно слушать. Отличное начало, так держать. Спасибо большое, Наталья. Ну, первый раз, ну, вы знаете, я вообще общительный, но не публичный такой человек. Для меня это, ну, сложновато. Ну, конечно, вы же знаете, все приходит с опытом. Я стараюсь, но внутри вот прям все дребезжит. Ну, будет все отлично. Вы меня поддерживаете. Это просто супер. Спасибо вам огромное. Лариса, рада вас слышать и видеть. Спасибо, Лариса, мне очень приятно. Здесь, да, 4119 имени. Пишите имена, друзья. Приятно называть, когда по имени. Интересно все. Все так и быстро меняется. Хочется все увидеть. Да, меняется просто со звуком, я не знаю, реактивный звук, и вот все меняется. Особенно центральная улица. Вот я не знаю, буквально я вот 2-3 дня не проедешь, ну, вроде бы не это. А когда я вчера ездила в ту сторону, ну, вот как ехать с рынку по средам, туда ездила, и там сколько открылось на центральной улице магазинов, сколько кафешек, сколько пекарен, вы даже не представляете. Я сниму обязательно. Ну, я пройду пешком, потому что на велосипеде пролетаешь быстро, а пешком все посмотрим. Вера, спасибо вам большое за ваши видео. Вам спасибо за то, что смотрите все. Алена, Вера, шикарный комплект. Можно узнать цену. Цену, так, дай бог памяти вспомнить. Это же было не в этом году, а в прошлом году мы покупали в декабре. В декабре месяце было
25 тысяч лир, по-моему. Но сейчас это будет дороже. Но курс был тогда повыше, чем сейчас. Поэтому такая цена. Если брать мебель более узкая такая, вот не широкие кресла, более потоньше, ну, не такой, как вам сказать, более спокойный, вот как я сижу, да, более такой скромненький, простые, этот комплект будет дешевле, где-то 15 тысяч, вот где-то так будет. Угу. Локация, да. Супер, спасибо большое. Нужна мебель на балкон. Да, мебель, ну, это, во-первых, такая мебель, она прочная и надолго. И пластик, он туда-сюда, он ломается, а плетеная мебель, дерево, это, вы знаете, может стоять годами и прослужить человеку очень долго. Вера, а где можно купить журнальный столик? Повыше, посоветуйте, мебельный магазин. Ну, журнальный столик, в принципе, смотря какого плана вы хотите. Если совсем простой, вы даже можете заказать на Трендиоле. Он небольшой такой столик, регулируется. Знаете, такие ножки, они металлические идут, как кронштейны, закручиваются, и вы можете поднять любую высоту, если совсем простой. Ну, а так в любых мебельных магазинах их очень много. Поэтому в любой можно зайти и купить. Благо, что магазинов, даже вот при выезде из Теджи, сейчас очень много магазинов на трассе Д400. Буквально вот одну-две остановки от нашего района. Там все можно купить. Так, Наташенька пишет. Віра щиро рада, що маєте чудового помічника з монтуванням відео і супутника по життю. Да, Наташенька, це мій муж. Он мені допомагає, виручає везде. Да. Так, что еще хочу? Да, друзья, хочу вот сказать, что если вдруг кто впервые зашел ко мне на канал, меня зовут Вера, я живу в городе Мерсин, в районе Теджи, приехала с Санкт-Петербурга с мужем и котом. Живу на ПМЖ уже 3 года. Если вам интересно, заходите на мой канал, подписывайтесь и будете в нашей команде. А команда у меня вот такая, просто огонь. Поддерживают мои подписчики, самые лучшие, не знаю, самые лучшие просто. Попью немножко водички. Вчера пошли на волейбол, поддерживали, кричали. Я говорю, наверное, завтра не смогу вести эфир, потому что горло все осипло. Ну, болела за команду. Ребята молодцы. Даже одна девушка в команде играет. Представляете? Умничка такая. Сегодня, когда снимала видео, зашла на рынок. Конечно, цены подросли на продукты, все. Ну, будет шортс, потом выложу. Зато клубника какая шикарная. Сейчас похвастаюсь вам. Подождите. Отцеплю микрофончик. Не уходите. Буквально несколько секунд.
Вот такая клубничка, смотрите. Какая красота. По 150 лир. Поставлю, потом поем. И еще не уходите. Вкусняшки. Это я пекла рулет. Попозже я его покушаю немножко. Сейчас прицеплю микрофончик. Вот такой рулетик я спекла. Вкуснейший, меренговый. Ну, вчера не было клубники, поэтому я сделала с апельсином, киви и малинку сверху. Ну и клубника, вы посмотрите, какая. Просто вот ароматная. 150 лир. Недорого. Была, конечно, там и помельче такая клубничка. По 100 лир, по-моему, и даже совсем мелкая по 50. Ну, я взяла такую хорошую, ароматную. Она прям вкусная. Кушала уже немножко. Так что, друзья, пишите обязательно, насколько у вас цены поднялись. Дорого, дешево. Кстати, в Санкт-Петербурге я когда ходила в магазин, я там сняла видео. В общем, тоже посмотрите, сколько стоит, что, конечно, очень много продукции с собой, что брала в Турцию. В общем, про Санкт-Петербург у меня 2 видео. Будет, ну, буквально на днях. Скорее всего, или завтра-послезавтра, и потом, ну, как обычно, выходят мои видео. Так, посмотрим. Угу. Так, Вера. Наталья пишет. Вера, пожалуйста, сделайте обзор балконной мебели с разбором плюсов и минусов, разных вариантов и советами, что лучше выбрать для балкона у моря. Обязательно это я сделаю, спасибо. Так, если по мебели, все зависит от размера балкона. Нужно сначала знать свой размер. Если у вас балкон узкий, например, да, вот он метр там или 1,10 м, но длинный, это одна мебель. Если он, как у меня, вот квадратный, 9 метров, да, 3 на 3, тогда уже другая мебель. Здесь можно танцевать, стол убрал и дискотека. Поэтому это обязательно я сниму, покажу, мы все разберем. Потому что кто-то любит, например, много сейчас мебели, который каркас металлический, но он очень тяжелый. Я не знаю. Такие простые кресла, пониже столики идут, не более высокие, как вот у меня, а такие пониже. Ну, в общем, все разберем, конечно, обязательно. Посмотрим, сделаем видео, все будет отлично. Так, апельсин пишет. Апельсин путешествие. Вера, как вы перевозили кота в Турции? Как готовили его к перевозке? И что для этого необходимо? Самолетом везли? Как вкусно. Конечно, вкусно такая клубничка. Покушаем. Да, мы перевозили кота, готовили заранее. Нужно обязательно титры. Вот мы делали анализы, все в Санкт-Петербурге. Титры делали, в общем, 2, по-моему, лаборатории, где эти титры делают. И, по-моему, в Курске была, кровь отправляли. И еще в каком-то городе, это французская, по-моему, компания. Делали, по-моему, там 8 дней заняло вот это все. А так мы летели на самолете. Муж у меня ехал на машине с дочкой. Они ехали, ну, это, а я из-за того, чтобы кот не ехал в машине несколько дней, я летела на самолете. Мы брали, и, кстати, брали самолет, летел
В тот год прямой был с Санкт-Петербурга. Нет, не прямой. Самолет был через Москву, из Санкт-Петербурга до Москвы, из Москвы сюда. Но по времени занимал немного. Поэтому мы взяли. Билеты были, конечно, очень дорогие, но взяли, чтобы код полегче. Он у нас большой, он по... Пришлось его в багажное отделение. Ну как, в самолет его не взяли, потому что по весу там до 6, по-моему, или до 7 килограмм, а у нас Шкот вместе с переноской там больше 10 килограмм весил. Поэтому ну, мы взяли огромную переноску, чтобы ему было удобно. И вот не поверите, вот я как летаю, это просто всегда случаются какие-то такие случаи не очень хорошие. В общем, расскажу. Села я в самолет, сдала кота в багаж, все оформили, заплатили деньги, я не помню, там, по-моему, 100 евро было за кота билет этот. Заплатили, все, посадили туда, ну, села спокойно. Прилетаю в Москву, между рейсами 2 часа. Быстренько я все перехожу, все нормально, все оформили. Прилетаю я еще в Адану. Это не в Чукурово было, вот как сейчас новый аэропорт, а в старый аэропорт в Адану. Прилетаем, и все пассажиры, которые были из Санкт-Петербурга, делали пересадку в Москве, не загрузили их багаж. И представляете мое состояние? Мне не надо этот багаж. Животных, говорят, никого нету, вещей нету, животных нету. У меня паника, истерика просто, понимаете? А следующий самолет должен лететь был только через 2 дня. Я думаю, ну елки-палки, ну как, ну мне багаж этот уже не надо, ничего. Ну кот, его если не поить, не кормить, просто, ну сдохнет. Кто его там будет кормить, поить, он закрыт в переноске, все, никак, к нему не добраться. Потом проходит, и буквально, я не знаю, часа 3 мы там стояли, вот много нас пассажиров было, человек 15, писали заявление, что ну, багаж, и это сказали, что не успели с одного самолета перегрузить во второй, так как это был первый рейс. Никак они не сделали это. И потом буквально через 1,5 часа подходит ко мне там женщина и говорит, в другом месте через стойку вот эту, где нельзя проходить, выгрузили каких-то животных, там клетки. Говорит, вы можете пройти посмотреть, может ваш там кот есть. Я спросила, можно я пройду через вот эту штуку? Она говорит, да, пожалуйста. Я прохожу, и там мой кот в переноске. Боже мой, я там, знаете, у меня ноги просто подкосились. Успели, это, я не знаю, вот эти вот веечки такие, да, которые на багаж клеют, это наклеили и просто успели перенести животных. Боже мой, я уже все забрала кота, в общем, чтобы потом приехать за багажом, я через 2 дня, я мужу позвонила, он еще как раз, а получилось так, что я вылетела сегодня, например, утром, да, а на следующий день муж с дочерью должны были выезжать на машине. Я в этот день прям прилетела и сразу звоню. Так и так, багажа нет, ничего, пишет заявление. Он сразу в аэропорт позвонил, все, сказали, что только через 2 дня будет багаж. И я потом через 2 дня, я села на Хавабаш возле Сая парка и поехала в Адану, забрала этот багаж. В общем, конечно, приключения на приключения. У меня кот, я не знаю, он всю дорогу, пока мы ехали еще на автобусе, от Аданы ехали, он даже не звука, просто вот облизывал себе нос. Все, это просто, в общем, приключения еще те. И причем приключения, посмотрите по видео, каждый раз что-нибудь получается. Так. Кстати, вот
когда я прилетела сюда, ну, кота привезла, обязательно животные нужно зарегистрировать. Я пошла в Белидие, в общем, у кота уже есть турецкий паспорт. Я говорю, я еще не гражданка Турции, у него уже 2 паспорта. Поэтому получил паспорт. Прививки делаю в городе, в поликлинику езжу. Прививки не дешевые, лечение вообще здесь очень дорогое, поэтому смотрите, если что-то, какие-то проблемы, лечите пока у себя дома, а потом уже готовьте, чтобы нормально было. Потому что вот у нас недавно заболели десны, вчера, позавчера, в общем, сейчас также занимаюсь котом, ездила, сдавали анализ крови, полностью обследовать, чтобы там они посмотрели, как печень, почки, чтобы все нормально или ненормально. В общем, анализ крови получился у меня 3750 лир. Делают в течение 20 минут, но, слава богу, печень, почки, все это нормально. Ну, а вот с деснами лечим сейчас уколы, не уколы, но жидкость такую даем, антибиотик прописали. Поэтому имейте в виду, что лечение очень дорогое. И прививки. Мы в прошлом году делали прививки. У нас 1800 рублей прививки. И обязательно надо, это есть и титры. Их нужно в течение года, чтобы не прошляпить их, обязательно до этого времени сдавать. Вот у нас в следующем месяце нам нужно будет идти делать прививки. В общем, такие затраты, чтобы знали. Да, рулет аппетитный, вкусный. Я обожаю. Раньше как-то его не готовила. А потом что-то так мне захотелось этого рулета, и уже вот буквально несколько раз его делала. Очень вкусный. Вообще выпечка у меня всегда в доме есть. Я не знаю, вот если нету ничего такого сладкого, в доме кушать нечего. Не знаю, кто как, но привыкли. Даже пусть просто хоть оладьи какие-нибудь, но обязательно что-то будет. Поэтому, видите, не худеем. Сейчас кота покажу. Вера, пожалуйста, покажите кота. Сейчас, секунду, не уходите. Так, видно, не видно? Вот. Йоханчик. Ой. Сейчас, секундочку. Вот наш красавчик, Йоханчик. Немножко, он, видите, приболел, поэтому сонный спал. Ой. А так он очень добрый. Ему 12 лет будет в мае. Поэтому, ой, лапуня. Сейчас я вам немножечко вот такого покажу. Вот такой красавчик наш. Да? Что? Кто там такой? Кто? Птичка. Он на балконе лежит, и птичка прилетает сюда, такая коричневая. И, знаете, она, ну, типа голубя, но маленькая такая. И вот красота. Все, беги, беги. Опа. Так, прицеплю микрофончик, чтобы было слышно. Так что вот такой кот у нас. Сонный, правда, я смотрю. Так, ладно. Так, Вера, у вас вид из окна, это что, частный сектор или пасека? Нет, вид из окна, это вот пенсионеры, когда уходят на пенсию, людям дают бесплатно в течение 5 лет пользоваться земельным участком, бахче по-турецки. Они садят огородики, помидорки, виноград, там вот цветов много, ну, каждый вот как хобби.
занимается 5 лет бесплатно, но платят они за воду и, по-моему, за свет. А земля вот пользуется, а потом через 5 лет следующий человек, наверное, сдают как-то и меняются. В общем, для пенсионеров это как отдушина. Если кто-то живет в городе, летом прийти, вот заниматься там, посадить цветы. Кстати, я делала обзор, познакомилась здесь с женщиной. Елдыс ее зовут, это звезда. Да, звезда, по-моему, Елдыс. Очень приятная женщина, она меня угощала, сама делала такую не чурчхелу, а вот пастилу из инжира. Очень вкусная, обалденно. Но я, конечно, ей тоже тортик сделала, потом отблагодарила. И надавала она мне какой-то мяты, все такое, знаете, ну вот душевный человек. В общем, познакомились. И когда видимся, всегда друг другу что-то, маленькие комплиментики даем. Поэтому я всегда, если человек мне что-то отблагодарил, я в ответ всегда отблагодарю что-нибудь вкусненьким. В общем, познакомились хорошо. Так, апельсин путешествие. Вера, вы с котом гуляете? В вашем комплексе разрешено. Так, кот такой хорошенький, уже 12 лет будет путешественнику, да. Да, конечно, он 2 самолета перенес. Вы представляете, какой стресс для кота? Перелететь 2 самолета. Это просто, я не знаю, он молодец у нас. И такой, когда его лечишь, он очень терпеливый, как бы ему там больно или не больно было. Даже ногти я подрезаю, ему пилочкой опиливаю. Он сидит, молча смотрит, не орет, не царапает, ничего. Вот кот у нас золотой. Что хочу сказать по поводу выгула. Да, можно по территории гулять, но, знаете, первое время я гуляла, а потом я смотрю, стало много котов ходить на территорию другие. И из-за того, что, может, они где-то пописали или там покакали, или еще что-то, вы же прекрасно понимаете, когда кот вакцинирован, а уличные коты, они же все без прививок, без всего, я просто боюсь, что где-то он лизнет или что-то понюхает, или ту же травку погрызет, и чтобы никакой заразы не прилипло. Поэтому перестала ходить. Некоторое время мы выходили, даже вот с мужем, у меня такая сумка есть, переноска с дырочками, все хорошо. К морю гуляли, и также там тоже очень много котов, поэтому пока нет. Если на руках только выносим, вот так пройти немножко, но не каждый раз. А так он обычно, у нас, видите, балкон, вот стекло, балкон сам открывается, это джам-остекление, его можно собрать и открыть, полностью будет открыто. Он сидит, смотрит в окошко, все хорошо, ему нравится. Так, Наташенька спрашивает. Спасибо большое, такой красавец. А как его зовут? Зовут его Йохан. Вообще его полное имя Йохан Клаус фон Штейн. Но все время с самого маленького, как мы его взяли из приюта. Это бездомный кот был, маленький, худенький. Лапы длинные, хвост как шило, мордочка такая остренькая. Он такой был худой просто, но аккуратный. С первого дня он писал, какал, все в лоточек. Молодец. И с первого дня, вот как дочь назвала, я его называю Йохан, муж называет Клаус, дочь называет тоже Йохан. В общем, в паспорте его записали просто Йохан в турецком. Поэтому Йоханчик наш. Добрый-добрый кот. Ой, попью немножко чая. Заварила целый чайник такой большой, с которым хожу
на море. Если помните, я ходила, очень удобно. Налил чай, попил, и все хорошо. О. Так что, друзья, приезжайте. Когда приедете, обязательно. Ой, сердечки полетели. Спасибо вам огромное. Спасибо, спасибо. Когда приедете в Мерсин, обязательно встретимся, посидим у моря, попьем чай. Я что-нибудь вкусненькое приготовлю. Все попробуем. Друзья, как вам нравится то, что я вот вышла в прямой эфир? Или не очень? Напишите, нормально или как со стороны. Просто я первый раз волнуюсь, наверное, говорю все не как надо. Так, Араира. Вера, у вас есть бассейн на улице? Да, у нас бассейн огромный просто. Также снимала видео. Я сижу там такая на бассейне. Если хотите, пролистайте это. Ну, прошлым летом съемка была. Конечно, шикарный бассейн, глубокий. Причем с одной стороны вот так, а с другой стороны с головой. Изначально должна была быть горка. Там, где с головой высоко, но застройщик не поставил. Поэтому без горки. Но плаваем очень хорошо. Там детский и взрослый большой. Так, а как правильно называется ваш комплекс? Наш комплекс называется Султан 2699, прям написано так, Султан 2699. Так, Аленка пишет, я тоже хожу со своим термосом, не волнуйтесь, Вера, все прекрасно, молодчина. Спасибо, Аленка. А что, классно, очень удобно. Во-первых, все турки по выходным, вот я как-нибудь еще пройду, я проходила, но давно уже была съемка, где, помните, проходила по набережной, и там, где эвкалиптовая роща, и как сидят турки. Раньше там было разрешено костры жечь, все жарили шашлык, там сидели. Сейчас, конечно, костры запрещены, но турки все равно втихаря иногда разводят костер. Мы сами тоже жарили несколько раз шашлык. Все, у нас маленький переносной мангал есть. Ходили. А сейчас они просто ставят столы, стулья и сидят, и могут сидеть целый день. Берут с собой еду, палатку берут. Некоторые приезжают с гор буквально вот полностью на 2 дня выходных. И сейчас даже вот если пойти, много таких фургончики, которые для путешествия, и по всей набережной, ну, с десяток можно насчитать, просто вот возле воды стоят, возле моря. Поэтому очень классно. Вера, обязательно пригласите Йохана на следующий эфир. Хочется снова увидеть этого красавца. Обязательно я приглашу его, возьму с собой. Просто он болеет, понимаете, я сейчас лекарства даю, и сегодня 2-й день. Ему нужно вот антибиотик давать 7 дней. Даю таблетки, и такая жидкость, антибиотик, он порошок, разводится водой, и в течение 7 дней вот нужно для десен вот это ему делать. Но, скорее всего, может, там, не знаю, что-то получилось, может, какую инфекцию поймал, может, что-то с зубами, но пока лечим десны, а там посмотрим, может, придется даже зубы удалять. Поэтому все идет потихонечку. Полечим, пойдем на прием, что врач скажет, то будем делать, конечно, потому что у нас кот, он как член семьи, мы его везде всегда с собой берем. Ну как вот улететь куда-то в другую страну и оставить
я не знаю, нет. Я так не могу. Он всегда с собой, и неважно, сколько это стоит, потому что мы брали его худеньким, маленьким. Я как вспомню, как он как раз в 2020 году, когда вот начался ковид, мы жили на даче. Мы переехали с города, квартира была в городе, а жили на даче. И Йоханчик вот маленький, ну как, не маленький, уже большой был, но еще до этого, когда я приезжала, муж отстраивал дачу пока, он бегал, это вы не представляете. Я спала, вот главное, мужа не трогает, а меня вот я спала вот так, прикрывшие руками, потому что он прыгал везде. И знаете, вот хватает одеяло и вот задними ногами вот так, ну знаете, когда теребит вот это, цепляет. Он до сих пор так делает. В общем, веселый кот. Так, апельсин. Путешествие очень хорошо. Вера, не волнуйтесь, душевно, по-домашнему. Впечатление, уют. Спасибо большое. Спасибо. Вы меня сильно поддерживаете, я очень благодарна. Аленка пишет, о, сердечки полетело. Чмоки-чмоки. Так, Вера, как близко от моря ваш султан. Ну, как сказать, вот я его вижу, просто камера, она удаляет, но мне идти буквально, ну, 2 минуты спокойно, не больше. Тут, ну, метров 200, я не знаю, но очень близко. Просто с окна вижу даже какие волны, крупные или мелкие, или штиль. Понимаете, это не то, что там полкилометра, нет, это все рядом. Горячий привет из Москвы, Инна. Благодарим за ваши видео. Всего вам наилучшего, с уважением, Инна. Спасибо, Инночка, большое. Как у вас там погода в Москве? Снега, наверное, навалило, нет? В Питере было очень холодно, когда я была. Вообще, когда я помню, снимала видео, главное, представляете, вот я прилетела, ну, день было нормально так вот, тепло. Я поехала к детям, побыла у детей. Потом на следующий день думаю, нет, пойду сниму. И на следующий день такой мороз, -20. А я, понимаете, когда поехала, я не взяла штатив, чтобы мне фиксировала камеру очень, ну, телефон удобно. Лишний груз не стала, думаю, обратно буду ехать, не стала возиться. А в перчатках тоже неудобно, потому что нужно включать, выключать телефон. Я без перчаток вот это вот снимала, я когда пришла после съемки, меня вот колотило прям просто. Ужас. Замерзла, но это стоило этого. Давно была дома. Ой, соскучилась, конечно, но все хорошо. Все обошлось, не заболела. Выпила сразу антигриппин, нет, аспирин выпила, вот этот шипучий такой, и еще какую-то таблетку, чтобы не заболеть. И чай горячий, и под душ горячий. И понимаете, я когда вот лью на себя воду, я даже не чувствовала, что это кипяток, не могла согреться. Ну, вот так. Но зато все нормально, не заболела, все хорошо. Так, ну, отрежу хоть кусочек не торта, а рулетика. Покажу, какой он. Сейчас, секунду. Ай, надо чай еще будет налить. Немножко вот так я его разрежу. О, мягкий, как пух. О, сейчас переложу. Ой, ой. О. Видно? Вот такой рулет. Смотрите. Он идет с апельсином, киви. Верх орехи и сверху малинка. И тоже киви, это со сливками. Очень вкусный. Очень вкусный. Потом буду кушать.
А еще люблю с клубникой. Ну, вчера не было клубники, а рулета захотелось. Ничего, в следующий раз потом спеку с клубничкой. И вообще я люблю еще, знаете, какой торт? Красный бархат. Обожаю просто. Он, во-первых, шикарный, его подарить можно или так вот приготовить просто даже по настроению. Очень хорошо. Так, Вера, очень красивый балкон и видео. Главное, что не... Так, сердечко здесь, где окна. Открытое пространство. И не будет застроено. Все-таки это тоже важный фактор. Да. Вот здесь, даже если что-то, это муниципальная земля, ее не будут застраивать, поэтому у меня вот полностью вот эта территория, все видно. Очень хорошо. Конечно, не знаю, что-то изменится, но пока все нормально. Так, ребята, я еще схожу за чаем, возьму прям большой заварник, налить, горло пересохло немножко. Не уходите. Ой. Вот, помните, какой большой? Сейчас я прикреплю микрофончик, чтобы было меня хорошо слышно. Был микрофон, который не на проводе, а обычный. Но я когда снимала видео, я искупалась в нем, в общем. Сдох. Вот горячий прям чай. Так. И вот эти вот стаканчики, помните, я всегда говорила, такие тюльпанчик, чай горячий, а заверх держишь, очень удобно, не горячо. Обжигает прям, но вкусный. Турецкий чай вообще шикарный. Главное, заварки побольше сыпать. Как это спрашивают Сара, да, или как? Говорит, Сара, почему у тебя чай такой вкусный? Говорит, не жмотьтесь, заварки больше сыпьте, будет чай вкусный. Турецкий вообще шикарный чай. Ну, как вы меня поддерживаете, ребята. Спасибо вам большое. И сердечки, и... Ой, очень приятно. Когда вы нажимаете, все такие прям летят. И это ж YouTube это все видит, понимаете, и больше заходит людей, смотрят. Очень приятно. Да, надо будет сделать... В общем, я напишу, а вы скажете, когда больше удобнее смотреть, в воскресенье и приблизительно хотя бы в какое время. А так я в любой момент могу, и днем, и ночью. Поэтому я человек легкий на подъем. Вот. Как говорят, нужно куда-то пойти или что-то, это я за. Поэтому быстро собираюсь, не думая. Думаю уже потом. Чай я обычно покупаю развесной, ну как в пакетах таких. Ну, беру небольшой, где-то на полкило, чтоб свеженький. И на пакетах нарисованы бывают марки чая. Бывает для вот таких стаканчиков, а бывает вот именно, что даже в пакетах для заварничка. Поэтому, а вот сейчас, а ну дай. Угу. Вот это, так, вот такой чай, вот я брала, это для стаканчиков. Он очень удобный, ароматный, побольше сыпьте, очень вкусно. А еще чай брала, вот когда болела, сейчас я вам покажу.
Ой, вот такие чаи, атом чай он называется. Он идет с эвкалиптом, с травами, очень хороший. Это вот если, например, горло болит, да, там вот простуда, такой зелененький и вот такой красненький он бывает. Очень классно. Аромат и вкус разный. Вот который зелененький, он больше такой эвкалиптовый, а вот красненький, он больше даже перченый, такой, знаете, со стринкой. Ну, вкусный чай. И еще вот сейчас я возьму, а кофе, сейчас покажу. Вот такой беру в банках. Туркафеси Мехмед Эфенди. Очень ароматный. Брала еще арабику такую, ну, потом, это закрытая пачка. Очень хотела это. Брала арабику, ну, которую можно молоть в зернах. Ну, что-то последний раз брала, она была такая, знаете, жженая и прям охоту отбила. Поэтому сейчас беру пока такой кофе, очень вкусный. Завариваю в турочке, турочку купила в магазине. Вот, очень вкусно. И также побольше кофе, будет хорошо. И обязательно кладите, если в турке заварите, чайную ложечку сахара. Получается и пенка классная, и сам кофе более такой мягкий. Вера, какую заварку покупаете, если не секрет, Виктория? Ну, я показала это, ну, пакетики, они бывают разные. Не только вот этот я беру, много чаев, разные. Нужно все пробовать, понимаете? Когда берешь один и тот же, не узнаешь другой вкус. Поэтому нужно все пробовать, и там уже определитесь, какой вам по душе, тот и будете потом брать. Так. Ну, предпочтение, я говорю, я сама вот покупаю каждый раз разный, ну, но нужно все пробовать. Мгм. Так, а чай с молоком не пробовали, как в Англии? Нет, не пробовала, здесь не пробовала, но вообще когда-то я пила чай с молоком, вкусно. Ну, в Англии, я не знаю, там 5 часов вечера, да, по-моему, вот этот чай с молоком пьют, поэтому надо будет попробовать здесь попить чай. У меня, кстати, знакомая Елена, она в Англии. Еще чай хороший, Алтенбаш, вот это такая черная упаковочка. Вот вкусный чай, мне нравится. Наташенька, пишу на вашем язике, щоб вам не напрягатися з українським. Наташенька, спасибо, дуже дякую. Откушу клубничку. Смотрите, какая она вкусная. Ароматная, это селевке. В Селевке, да, там просто мы когда ездили на машине купаться туда, к крепости, вот эта девичья крепость, в Селевке проезжали, там сколько клубники этой, целые поля. Очень вкусная такая, знаете, как летом. Я на даче тоже садила клубничку, небольшой такой участочек, ну, пару, как говорится, грядочек клубники там, малина была, тепличка маленькая. Ну, все для себя, понемножку. М. М. Верочка, отличаются ли по вкусу и качеству базарные фрукты и овощи от магазинных?
М, Так, ну что сказать. Магазины я практически не брала овощи. Не, овощи я брала. Они не отличаются ничем. А вот фрукты я не покупала, потому что в магазинах они обычно, во-первых, они дороже. Во-вторых, в основном это импорт идет, очень много бананы, там все это привозное идет в магазинах. А на рынке, прежде чем купить, я всегда могу попробовать ту же клубнику, например, да, этот, или какие-то мелкие ягоды, конечно, они всегда угощают, ту же черешню, или там дыню, арбуз, всегда дают кусочек попробовать. Поэтому уже тратишь деньги, и ты знаешь, за что ты платишь. Поэтому я больше покупаю на рынке. И, кстати, я беру и на рынке в среду. Субботний рынок, он считается самый дорогой. Вот возле нас, который, это самый дорогой рынок считается. Но я часто, когда еду в город, я заезжаю на пятничный рынок, это в Соли-центре, недалеко там подняться вверх, и там рынок. Цены там намного дешевле. И в Соли два рынка, там есть вторничный и пятничный. А вторичный нужно проехать там 2 остановки и вниз спуститься. Там еще цены дешевле. Там даже больше продают не турки, а сирийцы, продавцы. И цены у них намного ниже. И там меньше иностранцев. Поэтому цена намного адекватней. И я когда еду, я на велосипеде, вы же знаете, у меня такой багажничек, корзиночка. Туда все набросала, села и поехала. Поэтому очень удобно. И прогулялась, и что-то купила полезное. И, кстати, я туда езжу, в Карифур, в город, и покупаю рыбу, засаливаю. Я беру всегда 2 или 3 штуки, большие рыбы, засаливаю все. Очень вкусно. На рынке здесь я рыбу не покупаю. Во-первых, я не знаю, когда она выловлена, насколько она свежая, а когда жара летом, вот представляете, целый день, да, что с этой рыбой будет? Хоть она и посыпана льдом, но у меня доверия нету. Я еду в магазин или в Метро, или вот Карифур, или в Большой Мигрос, если я в городе у Сая парка, там беру рыбу. И всегда, у меня еще есть такая, если далеко уезжаю, сумка-переноска, холодильник, я туда кладу 2 элемента охлаждающих. Даже в жару я привожу, рыбка холодненькая, свежайшая. Поэтому я за счет этого не волнуюсь. Так. Фактор. Вера, у вас есть обзор вашей квартиры и какой у вас этаж? Море видно прекрасно. Обзора у меня квартиры нет, я не показывала, но я думаю, это личное как бы. Знаете, не кто-то любит, кто-то нет. Ну, кухню я показывала, где я готовлю. Изначально я сама полностью была, сейчас так, ограничена. А живу, у меня 7-й этаж. Как раз море видно шикарно, просто видно все. Очень хорошо. Ребята, ставьте пальчики вверх за такой душевный стрим. Спасибо большое. Да, молодцы, вы меня поддерживаете. Вера, какую цену сейчас клубника? Клубника вот я покупала за 150 лир. Ну, была и дешевле, но более такая мелкая клубничка. Но если вы, например, с утра идете или там до обеда, цена одна. Если вы идете вот к вечеру, например, в 5 часов, ну, в 6, вот еще светло, да, рынок еще в разгаре. Но если чуть начнет темнеть, цена намного можно дешевле купить это все. Но будет уже не так такая красивая, уже более хорошие
помидорки, огурчики, да, это выбирается быстрее, останутся более такие пожатые, знаете, вот более мягенькие, когда особенно жара. Салат и зелень, это да, цена ниже падает. Мгм. Ой, сердечки полетели. Спасибо, друзья. Ну вы команда у меня просто огонь. Так, Вера, а снимите для всех видео о вашей внутренней инфраструктуре комплекса. Думаю, есть и тренажерный зал, и турецкий хамам, и баня. Нет, увы, я вас разочарую. У нас нету ни хамама, ни турецкой бани. У нас территория большая, есть бассейн, все, больше нету. Хамама нет, бани нет. Но, знаете, с другой стороны, это может и к лучшему. В хамам ходят не все, а в комплексах, где хамам и баня, там айдат больше, чем 2500–3000. Это невыгодно. Если я захочу хамам, я могу поехать и вот недалеко в Чешмели или еще куда, и там, пожалуйста, есть хамам, баня, все, все удовольствия. А за это, конечно, нет смысла платить такие деньги. Мы же не ходим каждый день в хамам, да, или в баню. Это с ума сойти, кожа сотрется. А так, если нужно куда-то пойти отдохнуть, посидеть, это есть такие места. Сердечки полетели, сердечки. Так, Аленка, а где вкусная молочка? В магазине или с рынка? Ну, смотря что вы любите, например. Если сметана, да, вот вы можете купить на рынке. Там продуктовые лавки приезжают, машины с холодильниками. Вы можете попробовать и купить. Вообще вкусная сметана есть такая, котенок простоквашино, это в Мигросе, небольшой стаканчик, там, по-моему, 300 грамм. Вот та сметана вкусная. Похожие есть йогурты на сметану. Ну, это Сюзме йогурт, он 8% жирность, но он немножко кислее, чем привычная для нас сметана. А так вот консистенция практически одинаковая. Что, молоко? Молоко я иногда и на рынке покупаю, но не всегда удобно. Там нужно брать 5-литровый бутыль вот этот. Я брала бутыль, я делала сыр, кстати, сыр делала камамбер. Очень вкусный получился. Нужно еще, у меня закваска есть специальная бактерия. Нужно сходить еще купить молочка и сделать. А так в магазине беру, конечно, в магазине там все есть сыры. Часто езжу в метро. Там есть сыры, которые, ну как, иностранные. Они, конечно, дорогие, но они отличаются, конечно. Там и пармезан можно взять, и моцареллу, и ну, некоторые сыры, которые очень вкусные. Да. Грана падано, вот эти вот, которые я обожаю, твердые. Твердые. Там можно купить. А в таких магазинах это не купить. И шоколад я туда езжу, покупаю вот профессиональный. Но сейчас цена, конечно, на шоколад просто аховая. Я беру калибаут, вот конфеты делаю, и так, когда шоколадочку можно сделать, чтобы уже знать, что ты кушаешь. Пусть он дорогой, немножко, но я знаю, что это не мастика, не какой-то суррогат. Так, Аленка, говорят о хамамах и баня, можно ходить в гости в другой комплекс с хамамом. Сколько стоит посещение хамама, не знаете? Нет, не могу сказать, сколько стоит. Ну да, есть вот в Чешмеле, можно туда, в ту сторону, есть там, которые сдают, и можно сходить. Но там не комплекс, там раньше было, по-моему, комплекс, да, а сейчас что-то там есть другое. Ну, надо будет узнать.
Так, Вера, мясо индейки покупаете где? Да, мясо индейки покупаю и бывает в сетевых магазинах, бывает в Биме. В Шоке нет, а в Биме бывает. Стоит индейка 400 лир. Ну, сейчас, я не знаю, может, подороже стало, а так беру. Говядина самая дорогая, конечно, в Турции. Очень дорого. Я, кстати, даже вот делали этот, ну, не прошутто, а под пресс, знаете, такое вяленое мясо делали. Бастурму, да, бастурму, вот супруг подкрикивает, бастурму делали. Шикарные просто. Но делали не с говядины, а делали с конины. Купили конины, и просто шикарная бастурма получилась. Так. Здравствуйте, Вера. Спасибо за ваше творчество. Пожалуйста, пожалуйста. Очень приятно, что вы смотрите. Вам нравится. Мне самой очень нравится. Знаете, снимать это вот просто тупо сидеть дома, я не знаю, не хочется. Жизнь проходит, и не знаю, я вот люблю, мне нужно движение, я не могу сидеть на месте, у меня вот пропеллер в одном месте, знаете где, да, вот там, за спиной. Поэтому мне надо встала и вперед куда-то умотать. Ой, сердечки, ой, я вас обожаю. Так, да, еще чтобы массаж, курс пройти, сколько может стоить. Ну, я не знаю сколько, но я поинтересуюсь. Можно в чатах посмотреть. Здесь много разных чатов, поэтому узнаю, я поделюсь с вами обязательно. Так, Вера, если сможете, обзор рынка в Соли сделать. Спасибо, конечно, сделаю, обязательно. Я же уже приехала сюда с холодного Питера, тепло, буду снимать. Обязательно поезжу. Просто другой раз, вот я снимаю рынок, а муж говорит, ну что ты вот рынок снимаешь? Наверное, людям не интересно. Я говорю, ну как не интересно? Все-таки интересно как-то, знаете, другая страна, все это. Ну, в общем, буду снимать обязательно. Надо мясо с собой привозить и колбасы. Да, вы правы. Я когда езжу домой, я еду с 2 чемоданами. Беру все: колбаски, сало вкуснейшее. Сало беру, э, ехала на даче, и там есть магазинчик такой, знаете, частный маленький фермер, делает колбаску, делает свинину, вот это все запаковывает, это все домашнее, пахнет чесночком. Оторваться невозможно. Знаете, так сало, мясо, прослоечки. Такая вкусняшка, беру всегда. И колбас, и рыбку, и селедочку, все беру. И каждый раз переживаю, как через границу таможня там пустит, не пустит, но под самую завязку. Поэтому так все делают, я думаю. И сладости такие, которые, знаете, вот в этот раз даже ехала и купила торт. Захотелось давно вафельный, ну, такой, знаете, сухой. Думала, вкусный. А открыла, попробовала, никакого вкуса. Шоколада совсем нету. Петербургский такой торт. Раньше он вообще считался вот очень самым-самым популярным, самым вкусным. Ну, уже не то. Поэтому я и покупаю шоколад. Даже в Турции, вот в магазинах я редко беру сладости какие-то, там конфеты. Я могу вафельки взять там или что-то. А конфеты я стараюсь делать сама. У меня есть формы разные, я и начинки делаю, и с сухофруктами делаю такие, и, ну, в общем, разные. И с орешками конфетки, и трюфель делаю. Поэтому я лучше съем одну конфетку или две, но очень вкусные, чем целую кучу неизвестно чего. Поэтому беру всегда бельгийский шоколад, профессиональный.
Ну, мясо я с собой не привезла, привезла ребрышки. Ну а как? Гороховый суп делать, копченые ребра нужно обязательно. Взяла такие, еще простые ребрышки, взяла полосочка, такая классная была. Взяла с собой, все нормально. Больше не рискнула мясо взять, потому что думаю, ну мало ли запрещено будет. Ну, копченые ребра взяла. Здесь, конечно, мы и покупаем, когда заканчивается, да, вот магазин есть с продуктами нам привычными, но цена там, конечно, в 3-4 раза дороже. Ну, если иногда можно купить, но не каждый день. Кстати, даже колбасу делаю сама. Очень вкусная получается. Я купила такие коллагеновые оболочки, все. И делаю с мужем колбасу. Как-нибудь сделаю, посмотрите, я покажу. Очень вкусная. У всех такое ощущение, что вы в гостях у Веры. Вместе сидим и разговариваем по душам. Да, точно. Я вот прям не знаю, я представляю вас всех, друзья. На столе есть все вкусненькое. Я с вами немножко вот такой. М, м, Очень вкусный рулетик. Вот когда приедете, и если вы хотите встретиться со мной, договоримся, посидим, обсудим. Ну, почему бы и нет? Вера, мне все интересно. Я потом хожу по вашим обзорам. Спасибо большое. Пожалуйста. Я снимаю все как есть, понимаете? Я не преувеличиваю, не прикрашиваю. Зачем приводить людей в заблуждение, да? Показал, вот да, сегодня оно так. На следующий день или через несколько дней поменялось, я показала, да, что-то изменилось в лучшую сторону или в худшую. И вы видите, понимаете? Потому что кто-то далеко, да, и хочет увидеть свою квартиру, и что там рядышком, и лучше становится или хуже. В общем, а я делюсь с вами этим. Мне самой интересно. И вообще вот, я не знаю, я просыпаюсь, и мне хочется быстренько вот сесть на велосипед, куда-то поехать, что-то посмотреть. Вдруг я что-то пропустила, это меня прям, знаете, свербит. Вот надо, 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 надо. Я сажусь и еду. Мгм. Очень интересно. На рынке что продают и цены показываете. Да, я показываю цены. Ну вот сегодня я сняла, но не полное видео, просто шортс так быстренько. Поэтому будет там минута-полторы. Шортс, как бы обзор чисто цен. А я сниму обязательно видео все. Проеду по всем рынкам, все сниму. Я когда лечу с Германии, всегда визу на подарок, всегда везу на подарок колбаску, сыр. Мы живем на границе с Голландией. Ой, какой сыр голландский. Стройный сыра, страной сыра, да. Сыры, конечно, очень вкусные, я обожаю. Ой, а самое у меня вкусное, это, конечно, грана падана. Я его обожаю, этот сыр. Так, Ирина. Вера, здравствуйте. Мы ваши постоянные зрители. Спасибо большое. Мне очень приятно. Привет из Москвы. Вы как-то передавали мужу привет. Я помню, да, Мерсина. И наша мама смотрит вас. Спасибо. Спасибо вам огромное. Мне очень приятно. На этой неделе у меня был день рождения. У нас куча снега в Москве. Ну, поздравляю вас, Ирина, с прошедшим. Главное поздравить. Ну, пусть оно позже. Я вам желаю всего самого хорошего. Мы тоже пьем чай. Ой, спасибо, я также присоединяюсь. Вкусный турецкий чай.
Сердечки полетели, полетели, мои красавцы. Как приятно. Вы знаете, я вот готовилась, думаю, ну как вот ведут вот этот стрим первый раз. Для меня это, не знаю, я думала, что я и рот не смогу открыть. Вот меня сцепит вот так и все. Конечно, я волнуюсь, и у меня голос дребезжит, но не очень приятно. Вы такая команда у меня замечательная просто. Я думаю, если бы что, мы победили бы всех тут. Ой, дружные, дружные. Спасибо огромное. Вам спасибо. Так приятно вам. Спасибо. Вера, снимайте, пожалуйста, все. Даже ежедневная рутина очень интересна. Это помогает быть в курсе всех изменений. Те, кто живет здесь постоянно или собирается приехать в отпуск. Спасибо, я буду снимать обязательно. Ну, просто я думала, что, может, вам это не интересно, понимаете, когда смотришь, например, на этой неделе, потом через вторую неделю еще как-то повторяется, думаю, ну, скажет, ну, какая-то сидит, одно и то же показывает. Ну, хотя я вот по себе вот знаю, что когда чего-то ждешь и смотришь, и где-то если жилье в другой стране, тебе всегда хочется это увидеть. Хоть чуть-чуть вот так шторку приоткрыть и посмотреть глазиком. Так, душевный вечер получился. Сидим с женой, смотрим вас и отдыхаем. Спасибо, так здорово. Почаще собирайте всех нас. Ну да, будем собираться. Если вы не против, я только за. Нужно только обсудить, когда вам всем удобно. А мне удобно всегда. Поэтому, друзья, все зависит от вашего решения. Так, Ирина Здоровцева. Вера, а в какой программе вы монтируете видео? Мы тоже мечтаем о своем канале, но не знаем, о чем пока не придумали. Ой, по видео это лучше к мужу. Он у меня главный монтажер. Я приношу видео, он у меня монтирует. Я могу только маленькие, большие он у меня все делает. А тему, я не знаю, вы где живете, в городе, в деревне. Если вы живете за городом, это супер просто тема. Сейчас очень многие любят смотреть деревенскую жизнь, загородную. Если у вас есть там хозяйство, курочки какие-нибудь или огородик, вы можете эту тему развить. В общем, в любом случае начинайте и снимайте. Потихоньку, потихоньку будете развиваться. Я тоже первое время, я вот представляете, вот как можно говорить там перед телефоном. Ну, потихоньку я освоилась, и уже мне не так страшно. Поэтому обязательно, если у вас есть цель, занимайтесь и развивайтесь. Да Винчи, да, вот Да Винчи Резолют, да, это. Вера, добрый день. А вы получали ВНЖ? Если да, то сами занимались. Да, ВНЖ получала, но я обращалась, ну, как помогайкам, да, Ахмету. Хороший парень, и каждый раз при подаче ВНЖ мы обращались к нему. Он брал не так много денег. Последний раз, когда мы обращались, он брал 350 лир с человека. Он готовил все документы полностью, копии, эти все выписки, все, что нужно. Страховка, но страховка стоила отдельно медицинская. Оформление, все, фотографии. В общем, молодец парень. Контора их находится недалеко, там рядышком, где, ну, если нужно будет ссылочку или телефон, я могу попозже потом дать вам. Напишите мне на WhatsApp. Так, понятно, спасибо, муж молодец.
вы в Москве живем. Да, у меня муж молодец, он очень помогает. Конечно, одной тяжело бы вот так, если бы и монтировать все, и заниматься, и съемки, и, во-первых, и в доме нужно, и готовить, и убирать, и что-то делать, и много, вы же знаете, да? Это сам монтаж очень много времени занимает. Во-первых, я даже когда езжу на съемки, я не делаю съемку за полчаса, да, это шортс можно быстро снять. А видео я, когда еду по районам, у меня занимает 5-6 часов. Я уезжаю утром, приезжаю вечером, поэтому а там какой-то материал отрезается, который вставляется, поэтому все. Но трачу я целый день на поездку, особенно если Эрдемли, Чешмели туда. Ну, Чешмели поближе, Тамюк, это приезжаю к 6 вечера. Спасибо, будем благодарны. Да, вам спасибо. Ага, я тоже через Ахмата оформляла. Он молодец, подтверждаю. А вот видите, он молодец. Молодой парнишка, такой вот, несколько языков знает, умничка просто. Всегда помогает, всегда аккуратненький. Молодец. Кстати, его недавно, ну никак недавно, месяца два, наверное, назад видела у нас в Тедже. Гулял с девушкой. Ну, может, женится, а может, уже и женился. Друзья, ну а вы же чем занимаетесь по выходным? Или у вас хобби какое есть интересное? Тоже пишите мне, также будет интересно поделиться, может, какими-то обменяться, подсказать что-то, подскажете. У нас еще светло. Хорошо. Хотя по времени 7 час, да? Хочется уже в море пойти поплавать. Но сегодня ходила, знаете, вот немного сейчас почище стало море. А было вот буквально несколько дней просто вот рыжее. И до самого горизонта, только там вдали, где корабли стоят далеко-далеко, там вот синяя полоска. А это было коричнево-рыжее вот такое море. С гор до сих пор идет вот эта вода с глиной. И море не успевает очистить. Пляж, конечно, сейчас весь в мусоре. Палки, это ничего не убирали. Там, где мост, я показывала, вот туда, если идти, где по средам вот рынок, мост как разрушен, ничего не это, ничего не восстановили, в общем, не знаю, когда будет все. Я еду на велосипеде, я объезжаю, выезжаю на трассу Д400 и потом вот так проезжаю. Ну, здесь тоже вот сегодня ходила, делала съемку, где полицейский участок, там просто ужас. Вот посмотрите видео, там шортс, ну видео и шортс есть. Просто кто гулял, тот знает, да, там такая территория, плитка уложена вот это. Есть для велосипеда, есть обычная пешеходная зона. И вот волны, шторм, это не силе, шторм такой был силы, что вот эту вот плитку он подмыл до самого забора. И под низом вот это все вымыл. Вот эти стойки, где душевые у них были, просто все смыто, все разрушено. Это просто ужас. Сегодня там трактор был, работал, и машина. Привозили камни, ну, не знаю, доделали, не доделали, но там, я думаю, не за один день это все восстановят. Конечно, ужас. Так, посмотрим. Мгм. Снимаете видео просто на телефон? Да, я снимаю на телефон.
У меня есть специальный стабилизатор, чтобы не так вот дребезжало. Очень удобно. Ну, на камеру пока еще нет камеры, чтобы снимать. Пока на телефон. Так, у нас тоже у нас Томёк здорово, да, мне понравился Томёк. Кстати, район вот очень много новостроек. Будет большой район. Конечно, если туда еще добавить транспортных, ну как, маршрутки или что-то вот, чтобы удобно было человеку выше и остановка рядом. А так получается, что нужно доходить до трассы Д400 и там только садиться на маршрутку или на автобус. Нету такого транспорта, который проходит между домов, и ты можешь сесть спокойно и уехать. Вот. А район, конечно, очень огромный, перспективный. Томёк газа пока нет еще, но когда-нибудь будет. Поэтому, если кто покупает, имейте в виду. Так, а сейчас много наших в Мерсине? Слышала, что многие уехали. Ну, как сказать, уехали многие, но выходишь в магазин, на улицу, куда ни пойдешь, слышно вот русскоязычную речь. Людей, конечно, много. Много с Украины ребята, которые с Казахстана, с Белоруссии. Очень много. У нас знакомые здесь очень много живет, которые имеют ВНЖ, общаемся. Нет, очень много. Мы вчера, я говорю, пошли на этот волейбол. Сколько народу пришло поддерживать. Очень хорошо. Молодцы. Хотя было поздно вечером, 8:30, только начался вот этот волейбол. Что пешком и шли 2 остановки. Ну ничего, дошли. Да, на телефон, но обязательно выносной микрофон. Да, у меня, видите, микрофончик вот такой. Он сейчас на проволочке. У меня был микрофон, который просто я сюда петличку цепляла и к телефону без шнура. Ну, я поплавала в воде, и, в общем, сдох он. Микрофон все выбросила. Теперь пока с таким хожу. Так, Ирина. А мы готовим сейчас. А что готовите вкусненького? Купили хачапури по-аджарски. Ой, как вкусно. И будем пить чай и сейчас. Ой, я вообще обожаю хачапури. Мы ходили все время в Питере в грузинский ресторан. Там такие шикарные хачапури. Ой, все время, мы все время в один и тот же ходим, потому что там ресторан обалденный. Очень вкусно готовят. Ну, я тоже дома делала хачапури. Так, апельсин. А в каких местах Томёк пострадал? Там, где стройки, Маршал, Вегас, Рио тоже пострадали. Вы знаете, не могу сказать, потому что когда вот это было наводнение, ну вот сель пошла, я как раз в городе была, возвращалась, уже даже не могла доехать. Мне пришлось, э, автобусы не ходили, вот эту всю дорогу все залило все. И маршрутки объезжали очень далеко. Я сидела 2 часа, не могла понять, в чем дело, почему нету транспорта. А потом села на маршрутку и объехала все вот это, там еще немного сняла, увидела, конечно. И возле нас вот эта сель шла с моста, там все разрушено, это сильно. В Томюк я не поехала, потому что после этого шли дожди 2 дня, невозможно было это. А потом я уехала просто на неделю в Санкт-Петербург. Приехала еще, пока в те районы не ездила. Поэтому поеду, конечно, посмотрю. Но у меня есть видео до этого селя. Там Томюк и Арпач.
Поэтому будет. Потому что я всегда говорю, что вот я даже в Питер уехала, да, мне нужно было, чтобы вы посмотрели, я заранее сняла материал, поэтому посмотрите, но я обязательно еще поеду, буду снимать все время. Так что увидим еще много чего, друзья, обязательно. И в горы поедем, и посмотрим еще. Помните, я показывала дорога вот эта новая, скоростной диаметр, который будет до Анталии за 4 часа, как нам обещают, что за 4 часа с Мерсин можно до Анталии доехать. На каком этапе? Помните, мы первые были, когда был просто котлован, потом еще моста не было, потом был мост, а сейчас еще посмотрим, что там дальше. В другую сторону хочу проехать. Ну, в общем, будет, съемок будет много. Будем ездить, снимать, я буду все-все показывать, как есть. Так. Ну, посмотрим. Ну, как с чата писали, что Томюк и это не особо там пострадал. Там, кстати, вот эти дороги, ну не дороги, а реки такие огромные, откуда вода стекает с гор, там просто масштабные. И чем там хорошо, что нету вот этих маленьких мостов, которые можно перейти. Поэтому, если лило, оно напрямую шло. А вот у нас в Тедже маленький мостик такой металлический был. Вот его бревна забили, и его просто разорвало, все разрушило. Не было бы моста, просто бы слилась вода. А так, видите, какие последствия. Так, привет с Ташкента. Хорошо выглядите. Спасибо, вам привет. Ну, как хорошо, 58 лет уже будет скоро в апреле. Так, Вера, пожалуйста, еще раз снимите видео этих строек. В прошлый разах хорошо сняли, показывали с разных сторон Рио, Вегас, Маршалл, набережную. Обязательно сниму, но сейчас вот будут уже, которые заготовленные у меня, 2 видео, но попозже я обязательно поеду, обязательно все сниму. Уже посмотрим, что там есть. Мне самой интересно, распирает прям. Так, а готовим мы сейчас, Ирина, суп с чечевицей и фрикадельками, и печенку тушим. Ой, как вкусно! Суп с фрикадельками обожаю. Вы туда кладете лапшичку или какую крупу добавляете? Или совсем не добавляете? И печенку люблю. Вчера делала блинчики с печенкой. Потушила на блендер все, и такие блинчики вкусненькие получились. Обожаю. Легкая и для желудка очень полезная. Приятного вам аппетита. Приезжайте к нам в гости и попьем вместе чай с хачапури. Ой, спасибо. Давайте сначала вы к нам приедете. Так, на велосипеде в Анталию. Ну, на велосипеде в Анталию можно, конечно, но, понимаете, если бы по скоростному диаметру ехать нельзя. Это раз. А во-вторых, там, если бы все время по равнине, но там нужно в горы высоко. И просто даже если я буду ехать на электровелосипеде, заряд быстро уйдет, потому что горы очень крутые, и туннели там большие, и несколько этих туннелей. Я думаю, что на велосипеде, если даже я поеду в ту сторону, меня просто соштрафуют и снимут, потому что это запрещено ехать по таким трассам на велосипеде. А я бы с удовольствием поехала. Ну, я думаю, как-нибудь мы и дальше проедем, посмотрим. Сердечки полетели. Спасибо вам, друзья. Вы когда нажимаете на сердечки, вот больше людей видит наше видео, наше обсуждение, все это. Ой, спасибо, спасибо, мои хорошие, спасибо.
Вот представляете, сидели бы сейчас где-нибудь компашкой возле моря там, да, расстелили бы все или просто так посидели. Ой, болтали бы, я не знаю, наверное, всю ночь бы разговаривали. Попью глоточек немножко. Я говорю, время вот 2 часа мы, да, даже больше с вами общаемся. А как будто вот прям сели только и знаем друг друга, и не знаю. Вот как будто в кругу все сидите, и мы разговариваем. Так прекрасно. Я думаю, мы будем стримы почаще проводить. И насколько часто вы хотите общаться вот так? Напишите. Красивый цветок на столе. Цветочек купила, а это искусственный. Купила, вот открылся новый магазин, который находится вот при въезде в Тедже, знаете, такой мост аркой. Вот не доезжая этого моста, одна остановка, там открылся новый магазин, как же он называется, ФПА, по-моему, или как, хозяйственный. Была такая же очередь, как и в предыдущих. Помните, я показывала хозяйственных магазинах, где люди неделю ходили? Здесь также. И я как раз была в Питере, но когда приехала, в чатах писали, когда давали подарки, там швабры, ведра, что-то, драка была. Я не представляю. Ну, турки любят вот это все хозяйство, чтобы у них было там куча мисок, этих, в общем, всего, посуды, чтобы было как в магазине в доме. Поэтому у них на все случаи нужна посуда разная. Для гостей, для просто так, и несколько комплектов. Поэтому любят они эти магазины. Так, кстати, почему у вас там огурцы? Не вижу огурцов. Вы имеете в виду на рулете? Это киви. А, что? А, огурцы. Сейчас, подожди. Так, подожди. Ой. Кстати, почему у вас там огурцы? Огурцы. Сегодня я была на рынке, как раз покупала. Покупала огурцы 120 лир. Вкусные. Такие хорошие огурцы. И помидорки. Ну, помидорки я брала в среду на рынке по 80 лир. На веточке такие ароматные. Салат сегодня делала с зеленым луком. Вот это все. Муж захотел, говорит, так хочется вот салата с огурцами с этим. Ну, сходила как раз, купила клубнику, огурцы и зелень, в общем. Такое все купила. 120 лир, да, цена поднялась. Так, снега в Москве в этом году просто навалило, и все еще идет. Ну, хоть морозы немного опустило. Потеплело немного. Рулетик ваш прям через камеру почувствовали аромат и вкус. Вкусный, да, вкусный. Вот были бы, я бы вас угостила. Вот смотрите, как вы. Он мягенький, с орешками. Всегда посыпаю вот этот слой или орехами, грецкий орех, или кешью. Ой, это вообще просто обалденный вкус получается. Он воздушный-воздушный. Знаете, вот даже жевать не надо. Кинул в рот и плывет. Очень вкусно. Вы знаете, в Питере, когда я была, снега было немного, но колотун был. А сейчас вот созваниваюсь, говорят, да, снега насыпало, конечно, много. Но погода нормальная, знаете, редко. Я помню, когда мы жили еще в Питере, снега было. Вот на дачу
забор, знаете, такой. И вот прям до самого верха вот это все чистили. У нас снегоуборщик вот этот не мог перебросить вот этот снег в сторону из-за гор. Это просто, я не знаю, очень много было снега. Поэтому, наверное, и хотелось уехать куда-нибудь в теплые края. Хотя я всегда хотела вот на пенсии или перед пенсией, как говорится, на старости лет жить где-нибудь в теплом месте. И знаете, то, что я не жалею, что уехала. Во-первых, я себя чувствую легко, у меня нету этого давления, меня просто вот шатало, давление постоянно вот это, таблетки пить, это, конечно, было тяжело. А здесь все хорошо. Еще и море, конечно, это летом. Поплавать, ой, ой, я не знаю, незаменимая вещь. Да, 2 часа как 10 минут. Как хорошо сидим. Ой, не то слово просто. Я не знаю, я прям, знаете, вот был страх, но сейчас страха нету. Вот сидим, как будто мы 100 лет знакомы. Супчик у нас с фрикадельками и чечевицей. Крупы больше никакой. Понятно, если с фрикадельками чечевица, она вообще супер и полезная, и очень вкусная. И это да. А чечевицу какую? Коричневую кладете или красную? Я красную люблю. Ну, в принципе, и ту люблю. Мне нравится. Хотя раньше я не ела, а в Турции полюбила. И полюбила, кстати, нут. Вот делаю также суп, замачиваю нут вот этот и обжариваю лучок, туда томатик, все, вот специи, потом картошечку заливаешь и делаешь такой, знаете, без мяса он идет, но такой густенький, получается, как и первое, и второе, но очень вкусно. И главное, перца нужно положить красного, острого. И такой прям, получается, за счет нута он сытный, но очень вкусный и такой остренький. Так, Ирина, я сейчас покупала огурцы в Москве по 208 рублей за килограмм в пятерочке. Ну, цена шикарная. Я думаю, это вы брали огурцы с зазулья, новый урожай который, помните? Сначала гладкие идут, а потом такие зазулья пупырчиками и вот цветочек. Я еще сегодня вспоминала, мужу говорю, такие огурцы, вот как у нас, вот по весне продают, вот обычно к 8 марта там это, новый урожай, и ароматные, и вкусные, всегда были дорогие, но вкусные. Ну, в принципе, по цене одинаково получается, что здесь, что в пятерочке. Мгм, классно, хороший у вас супчик, мгм, вкусный. А знаете, первый раз нас угостил турок. Он несколькими блюдами угощал, и мне так понравились, и я вот после этого стала готовить. Хотя до этого я никогда этого блюда не готовила. Нужно всегда все пробовать. Турки, они вообще, вот, как вам сказать, гостеприимные. Где-то что-то там даже идут, купили, всегда угостят, и ты попробуешь блюдо, да, оно понравилось, и потом начинаешь это. Даже я делала кофте, вот это чек-кофте. Никогда, вот почти 2 года я вообще их не ела. А потом попробовала с кафе, у турок брал, и очень мне понравилось. Я посмотрела в интернете рецепт, приготовила, я и на канале выкладывала. Чиккофте – это с салатом айсберг, и делается с булгура, с очень мелкого, остренькая обязательно должна быть вот это, этот чиккофте, и лимончиком поливаешь на салат, все, такая вкуснятина, я просто влюбилась, готовила несколько раз, обожаю просто. Хотя булгур, я говорю, никогда ничего этого не ела и абсолютно. Все поменялось вот так.
огурчики купила длинные, гладкие. Но это значит еще не те, которые, помните, весенние, вот с пупырчиками. Вот когда они, или зазули, или как-то они называются, уже не помню. Что заходишь в магазин, обычно, знаете, продавали даже в этих маленьких магазинчиках, где вот типа фермерских, вот они всегда первыми появлялись. Дорогие были, но обалденно вкусные. Так, по снегу в России писали в новостях. 90 лет назад было так. Ну, видите, климат меняется, поэтому дай бог, чтобы было тепло, не холодно, чтобы было не скользко на дорогах и вовремя убирали. По крайней мере, в Питере убирают вовремя. На центральных улицах, вот я жила на Васильевском острове, там чисто, просто выскоблено до плитки. Очень хорошо. На Невском вот выходила, тоже очень хорошо убирают. Я не знаю, может, по окраинам там где-то нет, но центр все натирают до блеска. Так, что еще хотите, друзья? Что вам рассказать еще интересного? Что интересует? Подолью еще чайку немножко. Когда разговариваешь, горло все равно немножко... Ну и вчера накричались, я говорю, на этом волейболе болели за наших. Вот. Так, ну что, у меня тут, наверное, скоро телефон разрядится, поэтому, друзья, пишите. Мы обсудим, когда вам удобнее будет смотреть. Все, я, конечно, буду выходить в эфир. Если вам удобнее воскресенье, ну, Йоханчик пришел покушать. Если будет удобнее воскресенье, будем проводить стрим в воскресенье. Если удобнее в какой-то другой день по времени, пишите. В общем, все будет хорошо. Буду снимать. Все, сейчас покажу вам еще кота и буду закругляться. Батарейка уже садится в телефоне. Ой, Йоханчик. Ой, вот наше счастье. Да? Кто покушать пришел? Кто мамончик свой? Ой, ты такой, котейка. 12 лет ему. Будет, да, скоро. Скоро будет 12 лет. Беги, пусть покушает. Так, все, друзья, на этом я закругляюсь. В общем, до следующего стрима. Я буду рада встретиться с вами, поговорить обо всем. Хорошего вам вечера. Спасибо вам большое. Вам также всем, друзья, хорошего вечера. Была рада с вами пообщаться. Вы меня поддержали первый раз. Я думаю, просто супер. Вы команда, я не знаю, такую команду еще найти нужно. А мне повезло. Спасибо вам огромное. Все, целую. Все, пока, мои сердечко. Как турки говорят. Все, пока всем.